Так, пункт різний ще раз Аслан газа, прошу Ще одне запитання стосується теплолічильників в багатопорохових будинках. Ситуація складається таким чином, що ці лічильники не знаходяться на балансі. Теплових мереж, або зараз теплоенерга. Тобто є будинки, де немає юридичної особи, немає балансу у кого знаходиться цей лічильник, і не у кого на балансі знаходяться ці лічильники. Ці лічильники треба повинні проходити е, перевірку. А теплові, е, ну, зараз це теплоенерга вказує цим мешканцям, які на громадських засадах доглядають за цими лічильниками, Знімайте і везіть. Цей лічильник повинен бути у когось на балансі. Хтось за нього повинен відповідати на сьогоднішній день. Ці лічильники є ну, без, ну безхазясні, без без, без не, не І це треба питання врегулювати, бо у людей, які мешкають у багатоповерхівках, нема тих коштів, щоб зібрати і перевірити цей лічильник. Прошу служби і жґхіліні бачі, прошу дайте коментарі відправки. начали ставить уже лет 8 назад, и это уже не первое ИП, мы проверяли в виде вот. Значит, действительно вопрос такой На мы на основании обращения ЖИЦО обратились на наше управление жизнь экономического комитета с тем, чтобы разработать предложение о том, действительно, как их можно передать на баланс. На сегодняшний день механизм пока такого нет. Для того, чтобы Получать, да. ну, как подарок, быть, а как мы газопроводы передаем, Леонид Николаевич? Так точно и счетчики. Но юристы, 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 обязаны без... принять на баланс. Одинаковый механизм абсолютно. Да, Поэтому, Один юристы, бур... <серкнул> юристы, мы будем с ними там, ну, условно говоря, мы можем с ними там делать все, что угодно. Вот злые умыслы есть. Вот это договорились Вопрос в как они когда по телефону и счетчики, которые они проверяют их сами. Сегодня у нас пока такого нет. Будет, мы это будем делать как это сделать, давайте вместе решим. Леонид Николаевич, спасибо, но честно я тоже ничего не понял. Присаживайтесь. Владимир ну наверное Вам нужно провести соответствующее совещание. Потому что, ну такие вот альтернативные предложения, с одной стороны о том, что должна передача быть от юрлица к юрлицу, потом оговорка, что Э, невозможно, потому что это физлицо, а потом еще третье мнение о том, что вообще не надо принимать, потому что они должны быть там. Дайте ради Бога один ответ на один вопрос. Если процедура, если ее нету проработать, отработать и дать знать, кто, кого, чего и как должен делать там с этими счетчиками или как за ними следить у кого на балансе, дайте, пожалуйста, тоже протокольно самом деле. Этот вопрос отработать это со специалистами, дать это...